Куда едем? Раевского 5, корпус 2. Улица Раевского, дом 5, корпус 2, по сигналу. Спасибо. Иванова, 115. 115 Иванова. Прибытие ваше. Иванова 621. 121 Иванова. Прибытие ваше. Здравствуйте. Дело возвращается. Четвертый телефон ПТВ. Принято, проводятся ремонтные работы, все возвращаются в сбор ПТВ. Я карточку взял, поедем заправляться. Поехали? Чтобы вечером. Так же тогда. Давай, давай. Маршрута осталось 100 метров. Поверните налево на проспект Раевского. 621 Иванова. На приеме? Приняли возврат. Так точно. 534 Иванова. Возвращайтесь. Маршрут перестроен. Олег, расскажи, сколько лет ты в пожарной охране работаешь водителем? С 88 года. А в пожарном, на 3 года меньше. Нравится тебе работа или надоело? А на каких тебе больше пожарных машинах нравится? На современных или на старых? Отличается? Как мечтали о таком комфорте когда-то. Сейчас заправимся на все и в бой. В нон-стопе. Сейчас мы заехали на заправку, заправим полный бак, потому что у нас все сутки впереди. Этот автомобиль называется «Дымослужба».
В простонародье спасательный автомобиль, который выезжает на различные пожары, ДТП, ЧС. Поэтому мы ее называем кормилец. Сейчас заправимся, потому что ничего не знаем, как у нас пойдет день. Вызовов бывает 5, 6, 7, бывает 10, 15. А бывали случаи, когда у нас по 20, по 25 выездов. И она постоянно в нон-стопе. Этот автомобиль работает 24/7.